Как вы сегодня спали? Хорошо? А ваши близкие? Если вы храпите, то вряд ли они хорошо выспались. И часто храп кажется большей проблемой для тех, кто его вынужден слушать. Сегодня говорим о храпе. Когда человек бодрствует, тонус мышц его глотки, мягкого неба и языка находится в тонусе. Когда человек засыпает, мускулатура расслабляется, и просвет дыхательных путей несколько сужается, плюс увеличивается подвижность глоточных структур. Но у здорового человека никаким изменением субъективных ощущений это не приводит, уж тем более к патологии. Но у некоторых людей при расслаблении дыхательных мышц частично нарушается проведение воздуха. И под током воздуха мягкое небо и язычок начинают вибрировать. И эти колебания и рождают храп. То есть храп – это звуковой феномен. У человека с неосложненным храпом воздух проходит через эти суженные дыхательные пути, но просвета достаточно, чтобы организм насытился необходимым кислородом и все было хорошо. Но у каждого пятого храп протекает с остановками дыхания во сне, синдромом обструктивного апноэ сна. В такой ситуации просвет дыхательных путей сужается полностью, вплоть до того, что стенки практически слипаются. Фактически возникает приступ удушья. В этой ситуации человек пытается сделать вдох, да, но у него ничего не получается. Естественно, так как кислород не поступает, человек не дышит, то насыщение крови кислородом снижается. И в мозг начинают поступать тревожные сигналы. Help me, SOS, спасите нас. Нам нужен кислород. Мозг и сам наиболее чувствительный орган для гипоксии. И организм включает компенсаторные резервы. Чтобы сохранить оставшийся кислород, сердце начинает реже сокращаться. В конце концов, ситуация становится критической. Мозг подбуживается. Происходит выброс адреналина и норадреналина из надпочечников. Пульс учащается, давление увеличивается. Мозг, наконец, берет под контроль дыхательный центр. Тонус мышц возвращается к норме, человек делает первый вдох, начинает интенсивно дышать, все, организм насыщается кислородом, мозг успокаивается и засыпает. И так до следующей паузы. И так по кругу всю ночь. Эти паузы могут длиться 10 секунд, 30, минута, 2, даже до 3. Этих пауз может быть 300, 400, 500 в сутки. То есть в целом иногда суммарно человек от 3 до 5 часов за ночь может не дышать. Попробуйте, например, вот так подышать, как дышит типичный храпун. 50 секунд дышим. Наоборот. 50 секунд не дышим. 4 вдоха. 70 секунд не дышим. 7 вдохов. 38 секунд не дышим. 4 вдоха. Спокойно, не расслабляемся. 60 секунд не дышим. Стоп. Я думаю, что если вы прям все четко выполнили, то у вас на данный момент вы ощущаете головокружение, шум в ушах и вообще такой общий дискомфорт. А вот представляете, человек так дышит всю ночь, каждую ночь, из ночи в ночь. Сомнительно, что после этого можно проснуться бодрым и отдохнувшим. Синдром обструктивного апноэ сна – это серьезное заболевание, которое существенно ухудшает самочувствие пациента и снижает качество его жизни, увеличивает риск развития сердечно-сосудистых заболеваний, легочной патологии и метаболических изменений. Вот в период такой компенсации, когда сердце урежает свою деятельность, чтобы сэкономить кислород, иногда возникают даже остановки сердца. И одна из этих остановок может затянуться. И увеличивается риск развития инфаркта или инсульта в ночной период у таких пациентов. Кроме того, из-за того, что человек, по сути, каждую минуту может подбуживаться, структура сна нарушается, и он просыпается не отдохнувшим, у него возникает апатия, депрессия, он совершенно не работоспособен. И с синдромом обструктивного апноэ сна однозначно нужно бороться, и даже с неосложненным храпом, потому что он уже становится впоследствии рано или поздно тоже причиной синдрома обструктивного апноэ сна. Какие же изменения в организме приводят к апноэ сна? В первую очередь это лишний вес. Дело в том, что жир откладывается не только в подкожной жировой клетчатке, но и во всех тканях, органах и даже между тканями. И по сути он пропитывает всю шею этим жиром, сужая просвет. Поэтому чем выше вес, тем больше риск апноэ, тем тяжелее это апноэ. Пожилой возраст.
С возрастом снижается тонус мышц, плюс возникает атрофия слизистой, уменьшается ее упругость. Чем старше человек, тем больше риска того, что он будет уже храпун. Курение. Отек и воспаление слизистой носоглотки из-за воздействия табачного дыма точно так же приводит к апное сна. Среди курильщиков на 10% больше храпунов, нежели среди некурящих людей. И чем больше стаж курения, тем риск развития храпа намного больше. Употребление алкоголя. Алкоголь расслабляет мышцы, они расслабляются больше. Мало того, он снижает чувствительность мозга к гипоксии. Соответственно, вот эти тревожные сигналы мозгом начнут восприниматься значительно позже, чем если бы не было воздействия алкоголя. Поэтому 200 грамм водки, принятой за час до сна 70-килограммовым мужчиной, увеличивает тяжесть апноэ практически в 2 раза. Также такой же эффект у снотворных и транквилизаторов. Особенно этим грешит феназепам, всеми любимый. Некоторые изменения именно в структуре носоглотки и носа тоже могут приводить к храпу и апное сна. Это длинный небный язычок, низкое мягкое небо. У детей частой причиной апноэ становятся аденоиды и увеличенные глоточные миндалины. Искривление носовой перегородки, носовые полипы. Такой приходящей причиной является ОРВИ, аллергический ринит, хронические какие-то воспаления верхних дыхательных путей. Но здесь можно полечить, и они пройдут. Гипотиреоз. Гипотиреоз приводит к отеку тканей, также в том числе шеи, и это также приводит к храпу и апное сна. Приходящей причиной является и беременность. Во время беременности снижается тонус мышц, увеличивается отек тканей, но после того, как женщина родила, как правило, храп проходит сам. У многих людей храп вызывается не одной причиной, 2, 3, 4, поэтому здесь обязательно необходимо разбираться с врачом. Основные симптомы – это храп и апноэ, но дело в том, что самого пациента они не беспокоят. Как правило, об этом говорят окружающие. То есть дело в том, что когда мозг подбуживается, просыпается дыхательный центр, а сам мозг полностью не просыпается. Человек зачастую, то есть в сознание не приходит. Даже если он приходит, то сознание однозначно включается позже, чем дыхательный центр. Уже в тот момент человек дышит. Как же выявить храп, если вы живете один и вам об этом никто не может сказать? При этом у нас полно симптомов на самом деле других. Притом, чем тяжелее храп, тем больше этих самых симптомов. В первую очередь, это мучительная дневная сонливость. Так как нарушается структура сна, и человек, по сути, представляете, каждую минуту: эй, просыпайся. Естественно, человек просыпается не отдохнувшим. И следствием этого являются спонтанные засыпания. То есть, если вы видели ролики, где там человек говорит, и потом вдруг засыпает, и все над ним смеются, то на самом деле здесь смешного мало. Этого человека нужно срочно отправлять к врачу для того, чтобы диагностировать степень храпа и начать какое-то лечение. У меня был пациент из последних. Его жена как раз рассказывала про то, что она часто заставала за тем, что он налил себе воды, сел попить водички и засыпал и разливал эту воду. Садился курить, и у него выпадала сигарета, и вот она лежала там и продолжала гореть. И уж тем более и поэтому она, конечно, боялась, что в доме элементарно может возникнуть пожар. И она его не отпускала за руль одного, потому что видела, что буквально через 5 минут он начинает засыпать. Собственно говоря, он на приеме даже, когда мы беседовали, он периодически пытался заснуть. И когда я им вручила там аппарат для диагностики, они сидели перед этим, он пил кофе для того, чтобы дорога была у него так впереди на 40 минут, чтобы максимально быть в тонусе. То есть настолько это было выражено. Конечно же, это все потом подтвердилось, и мы ему подобрали лечение. Есть и другие симптомы. Это повышение артериального давления ночью и утром. Отсюда же и головные боли, ночные и утренние. Ночная потливость. Зачастую потеет больше голова, шея, верхняя часть спины. Часто обильное ночное мочеиспускание. И здесь отличие от аденомы, что именно обильное. Как правило, это более 2 раз за ночь. Ночной кашель, одышка, удушье, ночная отрыжка и изжога.
прогрессивное нарастание мышечной массы тела. При этом человек может прилагать массу усилий, но вес у него все равно не снижается. И как видите, так как жалобы разнообразные, то человек может по кругу ходить от специалиста к специалисту. Терапевт, эндокринолог, кардиолог, невролог, уролог, гастроэнтеролог и даже психиатр. К терапевту он будет предъявлять жалобы на повышенную утомляемость, к кардиологу на повышенное давление, к урологу на ночное мочеиспускание и снижение потенции, к эндокринологу на повышенную массу тела, к психиатру на то, что у него депрессия, к неврологу на головную боль. Но, естественно, здесь как раз дело в том, что проблема немножко медицины в том, что это не так давно начала тема как-то освещаться. Даже в институте мы еще активно ее не проходили. И зачастую вот каждый специалист лечит вот одну свою проблему. Если посмотреть в контексте, то все это упирается опять же в апноэ сна, и здесь лечение необходимо проводить апноэ сна, и тогда необходимость во всех специалистах в итоге у нас отпадает. Какая типичная наружность пациента с апноэ сна? Ну, как правило, это мужчина, гиперстеник, крупный, за 40, еще чаще за 60 лет, с крепким таким телосложением, красным одутловатым лицом и хриплым голосом. Конечно же, не обязательно, но такой самый, наверное, частый типаж человека, который мог бы страдать апноэ сна. Поэтому, если вы знаете таких знакомых, обязательно им порекомендуйте обратиться к врачу. А как узнать, есть ли у вас какие-то симптомы апноэ сна? Вот в посте под видео будет специальная такая анкета, как можно лично у себя самостоятельно выявить, есть ли у вас риск апноэ. Поэтому можете пройти, и если риск высокий, то обязательно приходите, и мы будем разбираться. Самый достоверный способ вообще поставить диагноз – это полисомнография. Это на человека одевается 18 датчиков. Проводится это в медицинском учреждении. Спит он под камерами и под наблюдением медицинского персонала. Но процедура дорогостоящая и требует нахождения в медицинском учреждении. Поэтому, естественно, не все могут себе ее позволить, но в настоящий момент есть более дешевые методы. Например, респираторный мониторинг. Вот, к сожалению, сегодня не могу вам показать аппарат. Буквально перед записью у меня забрал его пациент. Но это аппарат, который, в 2 раза побольше этих часов. Он одевается на руку на ночь. От него идет датчик-напальчник, который измеряет насыщение крови кислородом и параметры пульса. И канюля вставляется в нос, который измеряет храп и дыхательный поток. Здесь ничего сложного. Я обучаю пациента на приеме. Он дома самостоятельно перед сном его одевает. После того, как проснулся, снимает и привозит на расшифровку мне. И дальше мы уже смотрим, что с этим делать. Поэтому приходите, обязательно обследуем. Но даже если вы еще не дошли, но все равно в голове крутится о том, что есть у вас и что же вам же делать, какое мне лечение предпринять, все равно всегда есть мероприятия, которые даже еще до диагностики и назначенного доктором лечения вам помогут. И в первую очередь это такие советы. Если вы курите, то бросьте курить. Это действительно очень значимо увеличивает риск храпа. Хотя бы не курите за 2-3 часа до сна. То же самое, не употребляйте перед сном алкоголь, снотворные и транквилизаторы. Как помните, они усугубляют храп. И позиционная терапия. Здесь 3 момента. Первый – это правильный выбор подушки, потому что слишком низкая подушка приводит к тому, что голова запрокидывается и западает язычок. Это способствует развитию храпа. А слишком высокая держит голову в неестественном положении и тоже способствует возникновению храпа. Хорошо поднимать головной конец постели. Это либо делается подставка 10-15 см под головной конец кровати, либо клиновидной подушкой, которая кладется под матрас. И не спать на спине. Для этого есть либо специальные пристегивающиеся приспособления, которые не дают развернуться на спину, либо самый дешевый метод – это вшиваем кармашек в сорочку или футболку между лопатками и туда кладем теннисный мячик на ночь. Он не мешает на самом деле спать, но формирует за несколько недель привычку не спать на спине, то есть он не дает развернуться. Хорошо
поработать со снижением веса. Но здесь, как я говорила, порочный круг, поэтому действительно не всегда получается. Но в целом, если, например, у вас не осложненный храп, то сбросить 5-7 килограмм, и это может быть уже хороший эффект для того, чтобы храп у вас, ну, как минимум уменьшился, а как максимум даже и прошел. В целом считается, что даже при тяжелой степени снижение массы на 25-30% от исходной, по сути, помогает излечиться от этого. Ну, хотя бы на 10% это уже снижает степень апноэ на 1 единицу. Можно тренировать мышцы глотки, мягкого языка. Но дело в том, что мы все ленивы, а эти упражнения требуют такой прилежности. Их нужно выполнять 2 раза в день, не менее месяца, желательно вообще длительно. И вечерние где-то за 10-20 минут до сна. Это такая тренировка, она держит в тонусе еще в течение получаса мышцы и как минимум дает фору, то есть храп возникает позже и дает фору, чтобы ваши близкие заснули не под ваши рулады. Но это все работает, если храп не осложненный, там, ну и нет каких-то значимых препятствий, которые, ну, например, требуют оперативного лечения. Естественно, в тяжелых степенях это не даст значимого эффекта, хотя в любом случае неплохо. Упражнения от храпа мы также поместим в отдельном посте под видео, поэтому можете позаниматься. Много препаратов от храпа прекрасно и очень дорого продаются. Весь их эффект сводится к тому, что они смягчают и увлажняют слизистую, такое местно-тонизирующее действие некоторые делают, и противовоспалительным эффектом обладают. Как правило, они очень дорогостоящие. Тем же самым эффектом обладает, ну, например, полоскание растительным маслом теплым и, опять же, тренировка мышц глотки. Естественно, тяжелое апноэ это не вылечит, только неосложненный храп. Сосудосуживающие препараты тоже могут здесь помочь. Есть масса устройств от храпа. Их основное действие – это когда человек начинает храпеть, то какими-то сигналами звуковыми или легкой такой стимуляцией электрической они немножко подбуживают человека. Он просыпается и как бы храп прекращается. Работает это, опять же, при неосложненном храпе, ну или легкой степени апноэ. Если это будет тяжелый, ну представляете, сколько раз этот аппарат будет будить. Это ровно так же работает само апноэ. Поэтому, ну, не во всех степенях работает, и опять же нужно смотреть. Любое облегчение носового дыхания, противовоспалительные капли, сосудосуживающие – это если есть действительно проблема с отеком слизистой носа. Если проблема с челюстным аппаратом, то внутричелюстные устройства, внутриротовые устройства по типу КАП и лучше индивидуально изготовленные, но это нужно проконсультироваться со стоматологом. Также есть и варианты оперативного лечения. И если у нас речь идет об искривлении носовой перегородки и полипах носа, да, прям легко и сразу и пожалуйста. Но зачастую как оперативное лечение от храпа позиционируется некая такая операция оволоповатопластика, в том числе она бывает лазерная. Очень часто в клиниках кричат о том, что 100% избавления, но нужно понимать, что прежде чем проходить это оперативное лечение, вас доктор, который собирается это делать, должен направить на респираторный мониторинг. Потому что если апноэ уже есть, то операция противопоказана. Дело в том, что вот удлиненный язычок, он как бы при вибрации создает некий стимуляцию и тонус глоточных структур. И этим, по сути, даже препятствует полному спадению иногда дыхательных путей. То есть, да, есть храп, апноэ, но они не такие значимые. Если мы уберем или вот подтянем его, вот этот стимулирующий эффект уходит, и дыхательные пути прекрасно смыкаются полностью. То есть, зачастую после таких операций апноэ сна может усугубиться. То есть единственное само по себе апноэ – это противопоказание, только неосложненный храп при документированном именно удлиненном язычке. Ну а наше такое основное золотое лечение – это СИПАП-терапия. Это метод создания постоянного положительного давления в дыхательных путях. Значит, что он под собой подразумевает? Это компрессор, СИПАП-аппарат, который через специальный шланг, он у меня запакован, потому что стерилизован, готов к выдаче, и маску. Ну вот сейчас у меня из нестерилизованных осталась одна большая маска, остальные тоже уже готовы к тому, чтобы если пациент придет, я могу их отдать. Подается воздух, и он подается под небольшим давлением.
создается избыточное положительное давление, и которое препятствует вот этому спадению дыхательных путей. Мало того, воздух проходит через систему фильтров, нагреваемого увлажнителя, и таким образом человек дышит очищенным от вредных примесей, увлажненным и слегка нагретым воздухом, что также благоприятно действует на слизистую. Ну, выглядит, конечно, что это такое, мы будем спать как слоник. Но дело в том, что метод используется именно при средней и тяжелой степени, когда значимо нарушается, изменяется самочувствие. И это единственный на данный момент метод, который, по сути, на 100% избавляет от храпа. Избавляет в том числе и от ночной отрыжки, изжоги, ночных мочеиспусканий, улучшается качество сна, исчезает дневная сонливость, увеличивается работоспособность, при гипертонии давление нормализуется, как минимум мы можем хотя бы уменьшить количество препаратов, улучшается внешность. То есть зачастую вот дискомфорт от того, что человеку приходится спать с маской, он практически сходит на нет от того эффекта, который он получает. То есть чаще всего после того, как человек попробовал, я слышу такие фразы: доктор, я наконец смог поиграть со своими детьми. До этого я просто приходил и падал домой. Наконец я увидел жизнь. Доктор, вы не представляете, я зажила. Это мне сказала там одна из последних пациенток. Наконец-то я переделала все дела дома. Был пациент, который я прошел исследование, но только спустя полгода дошел за СИПАП-аппаратом. И тоже первое, что он сказал: доктор, первое, что я жалею, это о том, что я не послушал вас сразу и буквально вот сразу же не попробовал. Я полгода еще жил такой неполноценной жизнью. Поэтому, да, метод является долгосрочным, но тем не менее, то, что на данный момент самое эффективное. Поэтому обращайтесь, пожалуйста, в МЛЦ. Базарная, 30. Ваш кардиолог и сомнолог Яшкина Лилия Борисовна. Мы продиагностируем, установим степень синдрома обструктивного апноэ сна и при необходимости подберем вам метод лечения, и в том числе СИПАП-терапию. Мы эти аппараты для того, чтобы, конечно, принимать решения, да, насколько человек готов и нужно ли ему, как раз и даем в аренду. То есть есть притом два разных варианта, и можно попробовать и тот, и тот. И только тогда вы принимаете решение, прежде чем действительно сделать такие вложения. Всем спасибо и всем хороших снов.